Всем привет, дорогие друзья, и сегодня я хотел бы вам рассказать очередную ловушку, и я разобрался с качеством своего видео. Вы, наверное, слышали какое-то шуршание на всех моих частях, ну, может быть, не на всех, но было шуршание. Вот я разобрался с этой проблемой, и сегодня у нас будет механизм чудо-камин. Я не буду заново показывать, что это такое, потому что как-то мне не хочется это ломать и показывать потом. Короче, в чем суть? Вот, мы поджигаем, это необычный комбинат, тут TNT, но это такое уже есть, это слишком просто. Тут взорвется, ой, упал TNT, мы просто можем убежать, да? Но не тут-то было. Когда падает один из TNT, у нас падает такая ловушка. Я покажу как. Тут, как всегда, схема из табличек. И тут она ведет, вот, собственно, к нашему одному из TNT. То есть, когда он падает, таблички рушатся, и вот это, так сказать, песочная стена грохается. Да. Ну что ж, не знаю, наверное, я вам сейчас это все продемонстрирую, чтобы вы все поняли, да. И раз, два. Наоборот, лучше наоборот, чтобы... Ой, наоборот, лучше все это сделать, потому что... Ну, потому что... Ой, какой красивый каминчик. Да, очень красивый каминчик, мне очень понравился. Ой, все, мы погреемся. Что? Динамит? Нет! Нет, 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 нет. Нет! Это тут еще зачем? Нет, не надо, помогите. О, господи, все, Иисус. Все. Я. Ну, короче, я забыл под низом все это прокопать, динамит поставить. Ну, короче, думаю, вы поняли, да, дорогие друзья. Ну что ж, подписывайтесь на канал и зовите друзей. Ну, не знаю, что вы еще можете делать на канале. Все делать. Всем пока.